За первое полугодие этого года по сравнению с аналогичным периодом 2024 количество преступлений практически не изменилось. Совершено 283 преступления против 284 в прошлом году. Уровень раскрываемости вырос с 91% до 93%. Преступления общей уголовной направленности совершено на 7 больше. Рост связан с увеличением преступлений против личности, а именно с нанесением тяжких телесных повреждений. Среди преступлений против личности на 3 факта уменьшилось количество убийств с покушениями. Так, за анализируемый период всего совершено 3 преступления. Произошли убийства с покушением в следующих районах. 2 факта в городе Сухум и 1 факт в Очимчирском районе. Отмечается увеличение количества тяжких телесных повреждений с 4 до 12. Таких резонансных преступлений, как похищение граждан, в отчетных периодах 2024 и 2025 года не зарегистрировано. Также фактов изнасилования не зарегистрировано в обоих отчетных периодах. Количество зарегистрированных тяжких преступлений за первые 6 месяцев 2025 года составляет 95 фактов. Из общего числа краж наибольшее количество приходится на город Сухум – 25 случаев, Гагарский район – 11, Гудаутский район – 7. В остальных районах зафиксировано по одному факту кражи, за исключением Очимчирского и Гулрыбшского, где за анализируемый период ни одного случая. Грабежи зарегистрированы в 3 районах, 2 факта в Гагарском районе, по одному случаю в городе Сухум и Сухумском районе. Количество разбойных нападений за первое полугодие сократилось на 2 случая по сравнению с показателями прошлого года. Анализ показывает, что за первые 6 месяцев 2025 года наблюдается неоднородная динамика преступности по районам. В городе Сухум и Гудаутском районе зафиксирован рост количества краж, что свидетельствует о необходимости усиления профилактических и оперативных мер в этих районах. В Гагарском районе отмечается снижение, что говорит о положительных результатах профилактической деятельности в этом районе. В структуре преступлений, связанных с общественной безопасностью, как и прежде, преобладают преступления, связанные с незаконным оборотом наркотиков. Количество выявленных фактов составляет 73 против 93. В то же время количество выявленных случаев незаконного ношения и хранения оружия выросло с 38 до 60 фактов. За первое полугодие произошло 51 ДТП. В них погибли 20 человек. Травмы получили 72 человека. ДТП совершаются в основном в дневное время. Наименьшее их количество приходится на пятницу, наибольшее на воскресенье и вторник. Всего за анализируемый период к уголовной ответственности за совершение преступления привлечено 192 лица против 238 за аналогичный период прошлого года. Возраст лиц, совершивших преступления, с 14 до 17 лет – 10 человек, с 18 до 24 – 40, с 25 до 29 лет – 28 человек, с 30 лет и выше – 124 человека. Основная часть преступников – это лица в возрасте от 30 лет и старше, что указывает на преобладание взрослых в криминальной активности. Должны все усилия предпринять для того, чтобы не допустить какого-то ухудшения, особенно в летний курортный период, как мы и говорили. Да, есть небольшое увеличение по кражам, но в этом направлении на сегодняшний день в Гагарском районе и в Гудаутском районе у нас активно работает центральный аппарат уголовного розыска, что, в принципе, позволяет даже нам изменить ситуацию. Работу по противодействию незаконному ношению оружия усилят в Абхазии, заявил вице-премьер-министр внутренних дел Роберт Киут. Он подчеркнул, что каждое районное подразделение милиции общественной безопасности должно отчитываться о проведенных проверках. С 20 часов 16 июля Управление общественной безопасности совместно с Управлением уголовного розыска будут пешком обходить Сухумскую набережную и проводить проверки в заведениях, выявлять лиц, которые имеют разрешение на оружие, но носят его в нарушении закона, и тех, кто носит оружие незаконно. Работа будет проводиться дважды в неделю. Я это буду перепроверять. В действительности буду перепроверять, потому что это не должно быть формально. Это должно быть действенно, это должно быть эффективно. То, что там мы не выявили, все остальное, этого не должно быть, потому что сегодня мы обращаем внимание, что очень большое количество людей все-таки носит оружие. Даже имея на то соответствующее разрешение, есть определенные требования к ношению оружия. Их нужно соблюдать. В случае несоблюдения требований мы же имеем определенные меры лишения его данного оружия, соответственно, говорится, лишение его разрешения на ношение этого оружия.
Далее руководители районных подразделений МВД отчитались о проделанной работе. Для обеспечения правопорядка в турзонах и оказания информационной помощи отдыхающим в Сухуме работает туристическая милиция. На совещании было отмечено, что нововведение показало эффективность. Министр внутренних дел Роберт Киут подчеркнул, что туристическая милиция может появиться и в других районах республики. Шезена Ханагу, Камила Джопуа, Абхазское телевидение.